У нас сегодня стартует новый проект. Называется основание камин Так что с плиткой. Сейчас в магазин и дальше смотрите. Я съездил в магазин, купил все необходимое, и сейчас мы будем начинать непосредственно сам монтаж. Значит, я смонтировал направляющие нашего камина. Сейчас то же самое буду делать с полом. Ну чего, приступаю. Так, да, вот, значит, основание, контур готов, под домом, точнее, основание фундамента подвязано, вне пола. Я проложил раствор, не контактировал с деревом. Сейчас буду наводить раствор и заполнять ее. Формирующую сетку. Это первый слой заливать. Вот. Сейчас еще чуть-чуть сетка получается в один слой. И еще второй ряд сетки. Всем уже добрый вечер. Вот с каминным углом. Вот и закончился первый день. Теперь надо будет еще сюда кладочку большой слой подлить. То есть получается 3 ряда сетки будут уже стенами. Или посмотрим, или наоборот. Так что сейчас вот такие вот дела. Либо сделаю стены. Вот прогресс.